Всем привет! Захотелось быстренько полистать каталог Faberlic с вами, сидя у камина. Так, пледиком укрывшись. Просто хочу быстренько показать новинки, какие будут у нас с зайчиком, да? Очень такие мимишные. Фарфоровая кружечка. 350 миллилитров. 350 рублей. Кстати, цена очень такая неплохая. Вот, потом еще термос за 1000. Ну, термос я брала раньше. Термосы, они у них, конечно, один минус такой имеют, что со временем начинают пропускать воду, то есть проливаться немножко. Но это все бутылки так. Ну, в том числе вот этот. Не знаю, как новый, вот насчет этого не знаю. Может, что-то изменили? Хорошо бы. Но так по объему он всего лишь 340 миллилитров. То есть, ну, это на кружку чая, да, ребенку дать, например, с собой куда-то. Вообще имеет место быть. Они такие симпатичные. Вот, прикольненькие. Вот раньше там еще, по-моему, когда открываешь крышечку, была силиконовая трубочка. То есть удобно пить из него. Потом магнитик, конечно, 150 рублей с зайчиком. Кружки два вида с елочкой. Фартук, полотенце, рукавичка, прихваточка. Сейчас приедет. Так, такие ложечки красивые. Дорожка на стол. Носочки. Итак, продолжаем. Прерывает меня постоянно. Дети бегают, чай пить. Носки такие брала я в прошлом году, всякие разные, всех цветов и всех расцветок. То есть все они у меня до сих пор живы, все есть. Носки советую, качественные, классные, теплые, очень хорошо согревают ногу. Например, на прогулку мы идем, да, я всем напокупала их, и все носят. Тапочки вот такие вот у меня есть. Ну, вполне такие носибельные, симпатичные тапочки. Появляются у нас какие-то новиночки. Вот лимиточки. Крем для рук медовый пряник. Интересный аромат. Я люблю такие ароматы теплые. С корицей тоже люблю. Ягодный леденец. Ну, ягодный леденец меня вряд ли впечатлит. А вот медовый пряник, наверное, прикольный. Но опять тут со старинки, с новинками. Перемешались. Вишневый лимонад появляется. И лимонный мармелад. Да, и фруктовый лед. Карамельное настроение было, вкусно пахнет, мне нравится. И лимонный кекс тоже вкусненько пахнет. Вот. Что у нас? Соль для ванны с пеной. Интересная штучка появляется тоже с зайчиками. Так вот, чисто символический подарок, да? И с белочкой. Шампунь, бальзам, два в одном. Домашний джем. Такие все названия сладкие. Прикольные. Отсвечивает, да? И серия «Зима» радует нас каждый год. Любит ее, она питательная. И защитный крем для рук здесь есть, и бальзам защитный. Тем, кто любит, тот будет брать. Серия вот это вот с эфирными маслами тоже достаточно хорошая. И вот такие вот новинки появляются с цитрусом. Да, как я поняла, саше ароматизатор для белья, мыло для кухни и акваспрей. Лимитированный выпуск. Вот хоть бы где название написали. Аромконтроль и все. Цветочно-цитрусовый микс. Вообще названия нет. Цветочно-цитрусовый микс. Ну, наверное, я их буду брать. Ну, по крайней мере, мыло точно. Саше, может быть, тоже попробую. Вот эти хочу тоже. Криосферы классные. Опять меня прерывают. Следующая серия — это Dream Therapy. Здесь тоже неплохие скидки. Свеча, кстати, за 650 рублей. Что-то меня на свечке потянуло. Так, состав только я не вижу.
мускусно-амбровая композиция. Создает уют, романтичную атмосферу. Масочка. Тоже на нее скидка. С глазками. И антистресс-эссенция. Вот я, наверное, ее попробую, возьму, потому что ни разу не брала. Создает ощущение умиротворенности и внутренней гармонии. И, скорее всего, свечку возьму. Вот из этой серии. Потом на что здесь еще скидка? Крем-вуаль для тела и зубная паста. Зубная паста у меня была. Я ее использовала, в принципе, нормальная. Но просто я люблю разными пользоваться. Одно и то же редко, когда повторяю. И, кремов у меня сейчас достаточно. И, кстати, у меня есть такой вот спрей и гель был. Тоже все не такое приятно пахнущее. Вот на маску смотрю, но на нее скидки сейчас нет особо. Так, дальше поехали. Мурмур скидка 50%. Набор за 2000. Дашки. Это как сказать, обычные такие, часто бывающие такие цены. И вот парфюмированная рассыпчатая пудра Шиммер. Кстати, у нас идет со скидкой, но я так подозреваю, что просто сроки у нее кончаются и скоро заканчиваются, да и скоро вообще ее в распродажу по дешевым ценам запустят. Поэтому, не знаю, вряд ли буду я брать сейчас. Нет, не хочу. У меня много пудр, сверкалок. Поэтому, да, она стильная такая, вот с этой вот грушей. В стиле ретро, на подарок, даже на столик ее поставить. Очень красиво. Подумаю, кто его знает. В принципе, в хотелках она у меня есть. Здесь у нас помады за 200, да, вот такая вот серия сатиновая. И на туши хорошая скидка. Клиентке предложу. Коричневая она у меня берет. Если надо будет, то возьму. Любой лак 160. И вот такие вот какие-то тут наклеечки, да, для дизайна. Татуировки для тела. Так, календарики пошли. Календарики я всегда беру. Раньше они были по рублю. Сейчас по 2. Собачка, Мурмур, Клея и ребеночек. Мне вот этот пакетик понравился с киской. Так. Серия гиалуронка здесь. Наборчики тоже неплохие. Здесь все как обычно. Почти что. Только вот этот вот крем для тела. Со скидкой. Так. Тут тоже, в принципе, кому нужны наборы. Скидки. 50% скидки. Тоже неплохие. Ретинол за 400. Хорошая цена. Так, буду пролистывать быстро, если я ничего такого особенного не вижу. Вот эта вот щетка, кстати, хорошая. С хорошей ценой. Можно присмотреться. Всякие вот эти вот приборчики тоже. Можно посмотреть, выбрать что-то. Так, у меня вот такой вот есть и вот такой. Вибромассажер со светотерапией для ухода за кожей глаз и губ. Мне нравится. И маска такая тоже есть. Так, все как обычно. Пилинг гель, скатка на нее, хорошая цена. Нужно
Если нужно, то можно взять, потому что хорошая цена. И вот на тоник хорошая цена, мне он нравится. Такой. И распыление у него хорошее, мелкодисперсное. Так. Такие цены. Мыло овечка сейчас висит по 20 рублей, по-моему, по срокам. Клиентке понравился вот такой крем омоложения. Заказала еще повторно. Так, 45%. Детский шампунь и крем под подгузник и масло. На расческу неплохая цена. Но она такого среднего качества, как бы недостаточно мягкая, она такая немножко деручая. Мишки хорошая цена. Так, тени мне понравились. Где здесь тени? А, здесь теней нет. Следующая, наверное, страничка, да? Вот из этой серии я просто брала. Уже попользовалась. Кисть кабуки за 200 рублей при покупке пудры или бронзера. Вот тень. У меня, наверное, все 4, получается, есть. Мне все понравились, красивые. И вот из этих, из каких, по-моему, тауп есть. Ну, в общем, видео я показывала. Классные. Так, помадка увлажняющая Липше. 250 рублей. Можно посмотреть оттеночки. Такие вот. На карандаши для губ скидка. И на помады. 250 рублей. Можно посмотреть. Так, здесь тоже все помады со скидками. Бонус тушь. Вот это вот новенькая, да, Click and Go за 300 рублей. Моделирующая. Карандашик вот у меня темно. А нет, вот такой изумрудный, да? Он, конечно, не выглядит изумрудным, но мягкий, хорошо рисует. Я им рисую межресничку. И вот такие подводки мои любимые. По 200 рублей. Ну и тени. Тоже хит продаж. Тоже цена нормальная. Так. 50% на любой монооттенок. 129 рублей. Так, здесь палеточки. Палетка для лица 800 рублей. По-моему, она уже была по какой-то акции. Я ее не взяла. Ну и вряд ли буду брать сейчас. Ну, просто у меня много. Так вообще неплохо. Неплохая палетка. Цена неплохая. Так, маникюрные ножницы. Вот такая вот здесь. Любое покрытие с 50% скидкой. Кисточки с хорошими скидками. Так. Рената зеленые сейчас со скидкой. Мне обе понравились. Интересные водички, достойные. Так, это для меня слишком сладко все, приторно. А это тоже как-то, ну не знаю,
немного не мое. Вот это вот мне понравилось от BOC. Свежая такая, приятная. Так, скидочки. Масляные духи 700 рублей. Набор 1300. Так. Такие цены. $1400. Это у нас триммер. Два по спеццене. По 200 рублей шампунь. Краска. Так. Ничего не могу сказать. Не брала. Фен, в принципе, хороший. Я пользуюсь. Так, а сколько у нас будет стоить вот эта сыворотка, восстанавливающая сыворотка? 250 рублей по каталогу. Сейчас ее за 200 продают. И у меня вот клиентка заказала ее. Вот. Но заказ у меня уже не набирается в этом каталоге. Сегодня последний день действия. Вряд ли я отправлю. Придется в этом брать за 250. Так, зубные пасты. Со скидками, с хорошими. У нас профилактическая для восстановления и укрепления эмали и плак-контроль от зубного камня и налета. Так, давайте быстренько пролистаю. Здесь цены, в принципе, такие, как обычно. Наборы. Такие вот. Любой продукт с 50% скидкой. Буду брать чай по 160, который идет по акции. Вот эти вот 3. Так. Всякие такие штучки нужные. Так, что у нас здесь с 50% скидкой? Емкость мне понравилась для корицы. Все чуть-чуть подороже, чем было недавно. Сколько? 450 порошок. Здесь вот цены поприятнее. 2 продукта, если берешь, то ну, цена уже такая желтая. Так. Вот для посуды я буду брать, наверное, да? Любое средство за 179. Ну, в принципе, она и так была за эту же цену, но цена, в принципе, нормальная. Так, разбирает тоже быстро вот такие вот. Такое мыло. Здесь тоже скидки. Ну, все как обычно. Цена сильно не меняется. Перчатки мне вот эти не понравились. Очень жесткие и неудобные. Так валяются у меня. Так, здесь у нас пока особых скидок нет.
Не буду сильно заострять внимание. На обувь только скидки. У меня отсвечивает все. Так вот. Вот на эти скидки на бижутерию. Новогодние трусы. Симпатичные. Термобелье. Мишки. Так, вот у нас тут мочалки с хорошей скидкой. 239. Хорошая цена. Мочалки тоже хорошие. Ой, не знаю, что сказать про эти цены. Как обычно. 329. Все как обычно. Маркетологи, конечно, не очень хорошо работают. Ну, все то же самое. Прям, я не знаю, из каталога в каталог. Вот новенькие кремики для рук. Питательный, увлажняющий и омолаживающий. По 100 рублей. И новенькие шампунчики крапива алоэ. 139, 380 миллилитров. Все. Вот такая вот акция для новичков. Заказывайте на 1200. И со вторым заказом будет любая парфюмерная вода. Вот такая вот на выбор. Ссылка для регистрации в инфобоксе. Всем пока. Так, бонусы здесь хорошие на зубную пасту и на зубные щетки. Вот эти наши любимые щетки. 150 рублей. И, кстати, 150 рублей сколько? А, нет, ополаскиватель 229 с грейпфрутом. Но он такой приятный. Коктейльчики наши любимые. И два наших любимых супа осталось. Вот, постоянно берем. Надеюсь, что их не выведут. Но это вот программа для стройности. Очень даже неплохо работающая. Тоже иногда пью. Тоже БАДы здесь есть, Фаберлик. Достаточно. Ну, в принципе-то неплохие, но как бы дороговато, дороговатенько. Пока вот из этого ничего я... Ну, вот это вот пропила. Ну, все по акциям, естественно, брала. Так вот, показываю. Вот. Йод. Kelp называется. В принципе, имеет место быть. Цитрактив со скидкой. Чай со скидкой 150 рублей.